Начнем с перечня продуктов, которые нам понадобятся. Конечно же, основным ингредиентом в первом блюде у нас выступает стейк-рибай. Вот да. он красивый такой. А, кроме этого нам, конечно же, понадобится натуральный кофе. В этом рецепте также будет участвовать э, молотый сухой перец чили, немного кукурузной муки, и для жарки мы будем использовать оливковое и сливочное масло. А еще э, для подачи к стейку мы будем делать э, легкий, интересный очень салат с э, миксом салатов, э, ломтиками копченой индейки, яблоками, манго и йогуртовым соусом. В первую очередь нам нужно сделать панировку. Угу. Панировку желательно делать на какой-нибудь очень неглубокой поверхности. Рассыпаешь кофе. Так. Спика. Вот, сыпь, сып, сып. Ну, в общем-то, он должен быть как площадь нашего стейка. Вот вполне достаточно. Дим, улюбленное любимое чем можно нашу свежую, ароматную, запашную и натуральную каву заменить на рощину, скажи? Ну, признаться, нет. Нежелательно, в первую очередь, потому что э, растворимый кофе, он будет гореть на сковороде. Нет. Теперь насыпаешь сверху ровным слоем перец чили. Ты знаешь, Дим, сегодня у меня будет дебют, я впервые спробую мясо у кавовой панировки. Ну, ты знаешь, для тебя это впервые, а на самом деле изначально кофе не пили, кофе ели древние племена. Да, вот в Африке э, из бобов и жира делали вот такие вот энергетические шарики. Ну вот мы только что добавили туда чили, и это не случайно, потому что чили и кофе вполне друг друга дополняют и очень хорошо друг с другом работают в том смысле, что э, чили, во-первых, возбуждает аппетит, придает пикантности блюда, а кофе, соответственно, придает энергии. Мы берем шматочек мяса. Да, и нам следует его запанировать. Вот в нашей подготовленной панировке. Давай, вот я возле тебя. Угу. Я ж по краях, конечно, не страшно? Можно, можно, вполне лишним не будет, но тоже пройдет. И вот теперь вот в эту вот кукурузную муку мы угу. панируем в кукурузной муке. А чему такое крему? Мука не даст кофе гореть. Ну что ж, ты прекрасно справилась с панировкой мяса. Теперь нам следует включить нашу чудо-плиту, многофункциональную и с большим спектром возможностей, в режим семерочки. И уже майже готова наша пательня, и можно туда класть мясо. Да, греется очень быстро, и это радует. Мы будем это готовить на смеси сливочного и оливкового масел. Ты оливковая олейка сколько? Немного, все угу. достаточно. Только на сливочном готовить не получится, так как оно будет гореть. Угу. Только на оливковом это будет недостаточно насыщенно. Пойдем. Отлично. В этот момент мы, в принципе, можем увеличить температуру до максимума. Сколько часу потребно мясо, чтобы быть готовым? Восемь. 10 минут максимально У давнину в Отаманській імперії, наприклад, чоловік мусив готувати для своєї жінки каву і гарно її подавати. І якщо він нехтував своїми обов'язками, дружина цілком могла подати в суд або на розлучення, і суд був би на її боці. От так інтересна вот, історія. Слуха, у нас буде скоринка Обязательно. Она вона об'язана бути. Вот ми сейчас с этой сторони присаливаем м'ясо, і прийшло перевернути наше м'ясо. Видишь вот. мне этот процесс? Вот я как раз-таки э, потянулся за щипцами, чтобы передать себе их. От себя переворачиваю так, чтобы э, жир, если он даже, мясо, кусок упадет на ту а -а -а. сторону, он ляпнул в ту сторону. О! Ой, какие-то любые Нам осталось буквально 4, может mm -hmm. быть, максимум 5 минуток. И тем временем мы можем приготовить как раз-таки гарнир, э, наш салат. Давай. Возьмем красивую мисочку. Так. Вот мы приготовили э, микс салатов, э, и в нем присутствует несколько. Это и э, айсберг, и рукола, и салат фризе, и радичо. Далее яблоко. Манго. Угу. Нам нужно порезать яблоко э, тонкими дольками. Но я смотрю, как раз таки на стейке стал проступать сок. А это говорит о том, что он уже практически готов и нам нужно его переместить на отдых. Давай. А ты тем временем займись нарезкой яблока. Угу. Так, ну что ж, вот для того, чтобы э, наше мясо отдохнуло, я сделал тарелку, укрытую салфеткой чтобы лишний жир ушел и конечно же выключаем нашу чудо плиту так стейк отдыхает юля прекрасно справляется с э, нарезкой яблока а я тем временем тогда нарежу манго просто обычно как картошку почистить шкурку угу. и потом вот делая надрезы упираясь в косточку определяешь для себя какого размера делать дольки Дим, а скажи, если я не нашла на базаре манго, же я э, дополнить чем-то другим яблочком? Можно схитрить. Можно взять обычную айву и присыпать ее перемолотым можжевельником. А для нашего салата мы возьмем яблоко ровно столько же, сколько и манго. И пока мы подготовили это, мы перейдем к приготовлению соуса для этого салата. Что нам понадобится? Для этого нам понадобится один, максимум два небольших черносливчика, йогурт, майонез. Ага. Йогурт, якой самый сколько? Йогурт не сладкий, кислый и ну вот на эту порцию нам достаточно будет около столовой ложки. Так, нарезаем тоненько, тоненько часть вот нашего чернослива. Так. Мы просто посыпаем. Так. В наш салат. Остальную же часть нам нужно добавить для приготовления соуса. Uh -huh. Ты выбираешь майонез? Добра. Я йогурт. Одну чайную небольшую ложку. Вот да. А я одну столовую йогурта. Угу. У нас же еще индейка участвует в этом салате. Ой, я про наехать забыла. Самый приятный момент с индейкой это то, что это нужно делать руками. Угу. Теперь нам нужно э, аккуратно спушая ну, если так можно выразиться, размешать салат с индейкой, чтобы они перемешались равномерно. Яблоко. Это тоже может быть процесс вполне произвольный, лишь бы он какую-то эстетику давал. И манго. Вот. Так, ну что ж, мы размешали соус. Бьём большую красивую тарелку и начинаем наши э, пасы по украшению блюда. Так, ты взял нашу панировочку, так? Каковы при трусы? Да, рамочку из кофе. И вот сейчас положу пару кусочков манго. Кладем наш теплый, сочный стейк в кофейной корочке. А ты Николы Бальзамиком не пишешь себе автограф художника на своих полотнах? А, ну, нет, потому что их съедает. <свят> Последним штрихом в нашей подаче, чтобы придать как внешние, так и по содержанию яркости, мы обязательно добавим красивые ломтики перца чили свежего. Ну что ж, наш стейк рибаев в кофейной корочке и салат с манго и йогуртовым соусом готовы. Нам остается только попробовать. Давай. А вот перед этим хотелось бы дать тебе небольшую вводную о том, как бы это сделать лучше. Сначала стоит попробовать освежающий салат. Угу. Так, вот тебе один прибор. Так. И вот тебе второй прибор. Да. А я тем временем разрежу мясо. Рибай. Ой, так. А вот теперь... Божека смакота. А от тепер кусочок м'яса. Бери кусочок, а затем обязательно трохи салата. Дуже незвичайний смак у м'яска завдяки каві. І дуже доповнює його салат, ніжне манго, йогурт і овочі, хрусткий салатик. Дуже смачно, дімочка. Спасибі тобі за це. Я раджу абсолютно усім спробувати коли-небудь обсмажити на власній кухні м'ясо у каві. Це незабутньо смачно і дуже бадьорить. Стейк рібай у кавовій паніровці. Зробіть паніровку з кави та перцю чилі. Покладіть м'ясо у паніровку, а потім запаніруйте у кукурудзине борошно. Обсмажте стейк на вершковому маслі та оливковій олії 8-10 хвилин. Після приготування додайте сіль, наріжте яблуко, манго та чорнослив. Змішайте мікс салатів із половиною чорнослива та індичкою. Змішайте майонез, йогурт та другу частину чорнослива у соус. Покладіть на салат фрукти та поли соусом при подачі, декоруйте страву кавою, манго, перцем чилі та кремом бальзамік.